Итак, здравствуйте, товарищи, братья и сестры. Что я имею? Сучек нержавейки. О, почти полировать не надо. Э -э, трубы отрежу вот так вот. И прутик шестерка. Хочу сделать грабли маленькие, совсем маленькие, потому что у меня такой огород. Какой огород, такие должны быть грабли. Огород у меня совсем маленький. Там получается полметра на три. Так, ребята, что я вам хочу сказать. В общем, получилась вот такая у меня заготовка. И вот я, у меня была трубочка, ну, бэушная, отрезал с нее. Это дырки просто остались, я еще не знаю, что с ними, как я буду тут крепить. Ну, сделал такой небольшой конус, разрезал его, сейчас я его прихвачу. Ну, самое интересное то, что я вам показывал, начало работы я показывал совсем с другими граблями. Потому что, потому что схватил, у меня был прутик, шестерка. А есть еще прутик, вот такой вот, тоже шестерка, мебельный он применяется, там ставятся такие, как заборчик я его называю, ограждение, и он протягивается в них. Он крепкий, с виду похож на нержавейку, но он хромированный. Ну, в общем, я его схватил, перепутал, поприваривал это все, порезал, а потом смотрю и думаю, шарик, ты балбес. Вот что у меня получилось. Начал я его кислотой обрабатывать, а оно что-то такое страшное стало. Думаю, что ничего не пойму. Что за фигня? Оказалось, это, это не нержавейка. Ну и пришлось мне со второй попытки делать вот эти грабельки. Так, ну в общем вот такая история. Да, абонента надо сначала поздравить поздравляю тебя шарик ты балбес Вот, Что-то такое я сейчас прихвачу посмотрю что он и будет Помазюкаю их кислотой. Так, ну вот, вот такие грабли получились. Есть у меня, конечно, тут грехи. Ну, ручка вот такая. Ну, просто у меня держак был от граблей, я его за это отпилил кусочек. Так что так такие грабли